Незаконно. Куда ты снимаешь? Куда ты ее снимаешь? Судя по настроению и агрессии, гостей в этой квартире не любят. Ее жильцы права свои знают отлично, а вот об обязанностях, похоже, забыли. Долг перед управляющей компанией больше 100 тысяч рублей. Конфисковать у них нечего, а потому глава семьи немного успокоился. А как получилось, что накопилось так сумма? Потому что у меня позвоночник сломанный был. Я не работал. Жена вот только одна работала. Безответный стук в двери – уже привычный атрибут рабочего дня, говорят приставы. Большинство должников по понятным причинам не открывают. Не вдумают они и о своих соседях. Вы же знаете, как вы нас все замучили. Мы не первые. Я не знаю, как вы их можете в палатку поставить и держать их тут. Несмотря на меры со стороны управляющих компаний в виде отключения электроэнергии и канализации, должники платить не торопятся. Да и зачем, когда есть знакомые, которые разбираются в приборном щитке, а соседи не очень внимательны. Вот сейчас по факту мы видим, что они все сидят со светом. То есть незаконно они все равно подключаются. Соответственно, колоссальные расходы в этом случае несет управляющая компания. Всего только по Советскому району Казани насчитывается больше 4000 должников за коммунальные услуги. Задолженности начинается от 50 тысяч рублей и заканчивается на сегодняшний день 300 тысячами. И списывать их никто не собирается. Приставы обещают проводить подобные рейды каждую неделю. Салават Мухаммадуллин, Андрей Сантальцев, ТНВ, Казань.